아멘. Аминь. 자, 오늘 우리 따냐 전도사님이 개인적으로 바빠서 우리 내냐 사모님이 통역을 합니다. Сегодня Таня, проповедница, она занята по каким-то личным проблемам. Сегодня Лена будет переводить. 자, 이 목사님 시작하시면 됩니다. 네, 잘 부탁드립니다. 잠시만요. 자, 오늘은 전도자의 그 삶 속에서 이제 당연, 필연, 절대에 대해서 오늘 강의를 시작하겠습니다. Сегодня мы начнем лекции со слова «естественно, необходимое и абсолютное в жизни благовестника». 베드로전서 1장 9절에 믿음의 결국은 곧 영혼을 구원한다고 했습니다. 1 Петра 1:9 написано, что результат нашей веры – это спасение души. 사단의 목표는 인간이 멸망. А цель сатаны – это погибель человека. 그런데 하나님의 목표는 멸망한 인간을 구원하는 것입니다. А цель Бога – это спасти человека, который идет в погибель. 그러니까 우리가 이제 처음에 이제 당연성에 대해서 이제 우리가 말씀을 나눌 텐데 당연히 인간은 하나님을 만나야 됩니다. И в первую очередь мы разберем с вами естественное. А естественно, человек должен встретиться с Богом. 인간은 하나님을 당연히 만나야 되는 영적 존재죠. То есть человек – это духовное существо, которое, естественно, должен встретиться с Богом. 인간에게는 12가지 문제, 근본 문제, 오래된 문제, 개인의 멸망 상태 12가지가 있습니다. И человек имеет 12 проблем. Он находится в основных проблемах, в давних проблемах и в состоянии личной погибели. 이 12가지 문제는 당연히 오는 것인데 여기에 대한 해답은 뭡니까? 오직 그리스도죠. 12 проблем, они естественно приходят, и ответ на эти проблемы только Христос. 이 당연성을 발견한 사람들이 있습니다. И есть люди, которые выявили эту естественность. 바로 렘넌트 7명, 히브리서 11장, 로마서 16장의 인물들이 이 당연성을 발견했습니다. И как раз-таки 7 ремнантов выявили эту естественность. Это и также Римлянам 16 глава. 생명 없는 종교 생활을 하는 사람들은요, 이것에 대해서 잘 모릅니다. И Евреям 11 глава. Люди, которые не имеют жизни, они не знают об этом. 우리는 이제 오직 그리스도여야 되는데 이 종교 생활하는 사람들은요, 다른 것을 많이 붙잡고 가요. Мы с вами должны держаться только за Христа, а религиозные люди, они за что-то другое держатся. 그래서 응답이 오는 것 같아도 나중에는 마귀에게 많이 속는 경우가 많습니다. То есть кажется, вроде бы они ответы получают, но зачастую они обманываются дьяволом. 자, 두 번째는 이제 필연성입니다. И второе – это необходимое. 필연적인 문제가 있죠. То есть существует необходимая проблема. 우리가 성경에 나오는 이스라엘을 이제 침략했던 나라들을 통해서 살펴보겠습니다. Давайте разберем этот вопрос через Египет. 자, 애굽은 이 피라미드라는 대표적인 우상이 있죠. То есть в Египте были представительные идолы пирамиды. 블레셋은 다곤 신전이 있었고, В Филистии был храм Дагона. 아람 나라는 림몬 선전이 있었어요. В Сирии был храм Римона. 아수르는 이제 바알, 아세라 이런 신들을 모셨죠. В Ассирии поклонялись Ваалу и Астарте. 바벨론은 이제 많은 우상이 있었지만 그 중에 이제 하나 느보 신상이 있었죠. И в Вавилоне было много идолов. Один из них – это божество Нева. 로마는 그 사실 신화가 없는데 억지로 이제 신화를 만들어서 이제 제우스 신전을 모시고 살았죠.
В Риме не было каких-то божеств, и они создали божество, ввели, чтобы был божество Зевс. 이게 성경에 나와 있는 우상들이지만 우리의 삶 속에 모든 현장 속에 우리의 사상 속에 다 담겨져 있죠. То есть вот эти идолы, они находятся в идеологии людей, в идеологии потомков. 그러나 언약 가진 복음 가진 렘넌트를 통해서 이 모든 것들을 정복했죠. Но ремнанты, которые имели завет, они могли завоевать все это. 자, 애굽을 정복한 사람이 누구입니까? 요셉과 이제 모세죠. Кто завоевал идолов Египта? Это Моисей и Иосиф. 이들은 필연적인 문제를 해결할 필연적인 해답을 갖고 있던 사람입니다. То есть они знали необходимые проблемы и они имели необходимый ответ. 자, 블레셋을 정복한 사람은 바로 사무엘과 다윗이죠. Люди, которые завоевали Филистию, это Самуил и Давид. 사무엘이 살아있을 때는 전쟁이 없었다고 했습니다. И написано, что при жизни Самуила не было войн. 우리 전도자들이 살아 계실 때에 이 땅에 모든 전쟁이 끊어질 수 있도록 기도하시기 바랍니다. И поэтому я желаю, чтобы вы молились, чтобы в период вашей жизни прекратились все войны. 다윗은 골리앗을 무너뜨렸잖아요. И Давид, он поразил Голиафа. 정말 우리의 후대들이 이런 골리앗 같은 세상을 이길 수 있도록 계속해서 우리가 언약 전달을 해야 됩니다. И поэтому мы постоянно с вами должны передавать завет, чтобы наши потомки могли завоевывать. 아람의 문화를 정복한 것은 엘리야와 엘리사입니다. Те, кто завоевали культуру Сирии, это Илия и Елисей. 엘리사는 자기의 스승 엘리야를 보면서 영감의 갑절을 달라고 이렇게 기도를 했잖아요. Елисей, смотря на своего учителя Илию, он просил, чтобы Бог наполнил его духовной силой. 우리가 이제 전도자 류광수 목사님을 바라보지만 여러분들도 이 류광수 목사님보다 더 뛰어난 갑절의 영감을 얻고 누리시기를 바랍니다. То есть, чтобы в несколько крат больше он наслаждался этой силой, он молился. Я желаю, чтобы вы смотрели на своего учителя, пастора Ригуанцу, но молились, чтобы еще больше иметь духовные силы. 지금 세상은 우리가 생각지 못했던 일들이 많이 일어나고 있잖아요. И сейчас в этом мире происходят такие дела, о которых мы даже представить себе не могли. 코로나가 일어날 줄 우리는 아무도 상상을 못했고. То есть никто не мог даже подумать, что придет такая проблема, как корона. 그 러시아하고 이렇게 전쟁이 일어날 줄은 우리가 생각하지도 못했잖아요. Мы даже не думали, что будет война между Россией и Украиной. 그렇기 때문에 우리는 앞으로 다가오는 재앙 시대에 알 수는 없지만은 언약 전달과 이 복음을 계속해서 회복하는 우리의 복음 운동을 계속 지속해 나가야 돼요. Мы не знаем, что произойдет в будущем, поэтому мы должны с постоянством быть передачей завета восстановления благой вести. 아수르를 정복한 사람, 우리 히스기야 왕이 있죠. И человек, который завоевал Ассирию, это Иезекия. 히스기야는 기도를 참 많이 했던 왕입니다. Иезекия – это царь, который по-настоящему много молился. 히스기야가 이제 죽을 병에 있을 때 기도해서 생명의 연장이 됐잖아요. И когда он заболел смертельной болезнью, он молился, и Бог продлил ему жизнь. 자, 바벨론을 정복한 사람들과 이사야와 다니엘. Люди, которые завоевали Вавилон, это Исаия и Даниил. 여러분 다니엘을 잘 아시잖아요. Даниила вы же хорошо знаете. 다니엘이 사자굴에 들어갔을 때가 나이가 몇 살이었을까요? Как вы думаете, сколько было ему лет, когда он попал в ров со львами? 우리 그 여러 가지 성경 그 만화를 보면은 이 다니엘이 이제 사자굴에 들어간 장면이 나오잖아요. Когда вот вы смотрите Библию, рассматриваете, вы всегда вот это описывается, как его в ров со львами 제가 посадили. 다니엘이 과연 몇 살에 다니엘 그 사자굴에 들어간 걸 조사해 보니까 나이가 80세였어요. Я исследовал, когда его посадили в ров со львами, ему было 80 лет. 그러니까 할아버지 나이가 돼서 사자굴에 들어간 거예요.
То есть, когда он уже дедушкой стал. 뭐 그러나 다니엘은 그 속에서 기도를 했잖아요. Но Даниил там молился. 다니엘이 사자굴에서 해서 나왔을 때에 그 왕이 불신자 왕이 하나님을 찬양했잖아요. И когда Даниил вышел из этого рва, тогда неверующий царь стал восхвалять Бога. 여러분들이 살아있는 것 자체만으로도 사실 증거가 됩니다. Даже то, что вы живете, это и есть свидетельство. 불신자들이 행복한 이유는 여러분들이 옆에서 계속 기도해 주기 때문에 그런 거거든요. А почему неверующие счастливы? Потому что вы рядом с ними молитесь. 어느 날 불신자들이 우리 전도자 여러분들을 인정할 날이 분명히 올 겁니다. И, несомненно, однажды придет день, когда неверующие признают вас. 여러분과 함께 하시는 하나님을 인정할 수밖에 없고 그 하나님을 찬양할 수밖에 없는 날이 올 겁니다. То есть придет такой день, когда не смогут не прославить Господа. 자, 이 로마를 정복한 사람은 바울과 디모데입니다. И люди, которые завоевали Рим, это Павел и Тимофей. 바울이 디모데에게 내 아들아 그랬죠. Павел говорил Тимофею, мой сын. 디모데에게 그리스도 예수 안에서 강하고 담대하라고 했습니다. И он говорил, будь во Христе тверд и мужествен. 디모데후서 2장의 말씀이 잘 나오겠죠. Это говорится во 2 главе 그리고 в послании к Тимофею. 하나님이 필요로 하신 것 세 가지가 있습니다. Есть 3 необходимых. 하나님이 필요하신 것 세 가지가 있는데요. То, что необходимо для Бога. 또 복음 가진 교회와 복음 전하는 전도자입니다. Благая весть, церковь, которая имеет благую весть, и благовестник, который передает благую весть. 하나님은 이 복음의 회복되기를 원하시죠. Бог желает, чтобы благая весть восстановилась. 그리고 복음 전하는 교회를 통해서 하나님은 하나님의 일을 할 교회를 찾고 계십니다. Бог ищет церковь, которая будет передавать благую весть, через которую Бог будет совершать свою работу. 마가다바의 초대교회가 그 첫 번째 교회죠. И церковь горницы Марка – это первая церковь. 하나님은 안디옥 교회를 통해서 선교의 문을 여셨습니다. А через антиохийскую церковь Бог открыл двери миссионерства. 하나님은 로마 교회를 통해서 정말 세계를 정복하는 하나님의 귀한 언약을 성취시켜 나가셨죠. А через Рим Бог совершил великий свой план евангелизацию мира. 자, 그러면 이제는 하나님이 필요하시는 사람은 복음을 전하는 전도자입니다. И необходимые Богу люди – это люди, передающие благую весть. 베드로가 마태복음 16장에 주는 그리스도시요 살아계신 하나님 아들이신다 고백을 했잖아요. Петр исповедовал Матфея в 16 главе: «Господь, Ты Христос, Сын Бога Живого». 그러니까 오직 그리스도 되어지는 전도자가 하나님은 필요하십니다. Богу необходимы такие благовестники, которые имеют только Христа. 그래서 마태복음 28장에 예수 그리스도의 지상 명령을 행할 그런 전도자를 하나님이 필요로 하십니다. И необходимы Богу такие работники, как Матфея 28, который наслаждается этим благословением. 베드로는 나중에 예수님을 막 이렇게 부인하기도 했잖아요. А Петр впоследствии он отрекся от Иисуса. 닭이 3번 울기 전까지 너가 나를 모른다고 할 것이다. 야, 저는 아닙니다라고 고백했지만 결국은 모른다고 했어요. Иисус сказал, что ты отречешься от меня, даже петух не пропоет 3 раза, ты отрекешься. Он сказал нет, но в результате он отрекся. 그런 베드로에게 다시 예수님을 찾아오셔서 너는 나를 사랑하느냐고 물어봤죠. И вот такому Петру Иисус опять приходит и спрашивает: любишь ли ты меня? 베드로 옛날 같으면 예수님 죄송합니다. 잘못했으면 해야 되는데 되게 그래도 베드로 되게 뻔뻔했어요. И 그러니까 자기의 잘못을 알아야 되는데 부끄러워하지 않았었어요. 베드로. то есть Петр, даже зная то, что он неправильно сделал, у него не было такого извинения.
예수님이 나를 사랑하냐 할 때 예수님이 아십니다고 얘기했잖아요. И когда Иисус спросил его, любишь ли ты меня? 그러니까 Он ответил, 예수님이 ты знаешь, Господь. То есть раньше он был такой, не имел извинения. 그래서 예수님이 베드로에게 어린 양을 먹이라라고 말씀하셨어요. И вот поэтому он сказал, ты знаешь, он сказал, паси овец моих. 하나님은 지금 이 시대에 제대로 후대를 살릴 사람이 없기 때문에 이 후대에게 언약 전달을 제대로 할 사람을 찾고 있습니다. То есть нет людей, которые бы воспитывали потомков, поэтому Бог ищет людей, которые будут воспитывать потомков. 요즘 한국 교회에 후대들이 많은 문제가 있어요. И в последнее время в церквях Кореи очень много проблем у потомков. 어렸을 때는 그냥 억지로 이제 예배 자리에 앉았거든요. То есть если их раньше приводили в 예, 아이들이 그냥 엄마가 억지로 끌고 와서 앉아 예배 드려 해야지 억지로 예배 드렸어요 어렸을 때는. То есть, когда они были маленькие, тогда родители их приводили в церковь. Можно сказать, что они по своей воле шли. 그런데 어느 날 대학생이 되니까 교회를 떠나가요. А потом они уже стали студентами, и они просто оставляют церковь. 대학교를 멀리 가니까는 시간이 없다고 이제 집에 못 오는 거죠. То есть они говорят, далеко ехать в институт, и нет времени. 그럼 너가 다니는 대학교 근처에 가까운 교회로 예배를 드리러 가라. И тогда им 안 говорят, 가요. ну тогда вы хотя бы идите в близлежащую церковь рядом с вашим домом, но они не идут. 친구들하고 밤새 놀다가 늦잠 자고 안 가는 거예요. Получается, они гуляют с друзьями, на это есть время, а в церковь не идут. 근데 요즘은 고등학생 되면 또 교회를 안 오려고 해요. А сейчас даже ученики старших классов уже стараются не ходить в церковь. 그러니까 점점 더 나이가 어려질수록 교회에 오는 아이들이 점점 사라지고 있어요. То есть чем больше время идет, тем уже возраст меньше детей пытаются уже не ходить в церковь. 친구들과 놀고 이렇게 저는 나쁘지 않다고 생각은 해요. Я думаю, конечно же, это неплохо, что они общаются, играют с друзьями. 오히려 그 친구들을 교회로 데리고 올 수 있다면은 아주 큰 전도가 되는 거죠. Если наоборот бы они еще приводили друзей в церковь, это было бы очень хорошо. 저희 교회에 중학생 한 명이 학교에서 참 인기가 많은 아이가 있어요. Есть один ремнант нашей церкви, который популярный в своем окружении. 근데 우리 렘넌트 때문에 어떤 아이가 쟤를 따라서 교회 가볼까 해서 교회 오는 아이가 있어요. И был один ребенок, который, следуя вот этому ремонту, захотел тоже прийти в церковь. 알고 보니까 이 아이에게는 부모님이 이혼한 그런 가정의 아픔이 있더라고요. И у этого ребенка была такая боль развода родителей. 그런데 이 우리 렘넌트는 가정이 이렇게 안정돼 있고 또 이런 모습을 보니까 얘가 이제 그 모습을 보고 따라온 것 같더라고요. И мне кажется, этот ребенок, видя образ вот этого Рэймонда, видя то, что у него полная семья, он последовал за ним. 이 친구가 정말 이렇게 이제 복음이 조금씩 들려지기 시작한대요. И благая весть немножечко стала входить в этого Рэймонда. 이렇게 우리 렘넌트 한 명이 조금 이렇게 놀러 다녀도 놀고 있다가 친구 한 명 데리고 올 수도 있잖아요. Поэтому такие ремонты, которые где-то общаются, где-то гуляют, вот так могут и привести других ремонтов. 자, 우리 전도자에게는 절대성이 있습니다. И также есть абсолютная благовестника. 절대적인 문제가 있어요. Есть абсолютная проблема. 바로 사단, 그리고 저주, 그리고 지옥 배경입니다. То есть это фон сатаны, проклятий, ада. 이 사탄, 저주, 지옥은 어떤 것으로도 이길 수가 없어요. 절대로 이길 수 없어요. И сатану,
и проклятие, и ад невозможно ничем победить. 그러나 이것을 이길 수 있는 유일한 절대적인 응답은 바로 그리스도 하나님의 나라 성령입니다. Но единственный абсолютный ответ – это Христос, Божье Царство и Святой Дух. 그래서 하나님은 절대적인 사역 세 가지를 우리에게 함께 하십니다. И Господь делает так, чтобы мы имели три абсолютных Божьих служения. Первое. 그 첫 번째가 바로 말씀 성취입니다. В первую очередь это свершение слова. 강단의 말씀이 우리의 현장에, 우리의 삶에서 성취되어지는 거죠. Очень важно, чтобы слово с кафедры, оно свершалось в нашей жизни. 그리고 하나님이 원하시는 절대적 사역 두 번째는 바로 기도입니다. И также абсолютно Божье служение, которое желает Бог, это ответы на молитву. 그리고 하나님이 원하시는 절대적인 사역 세 번째는 바로 구원 사역입니다. И третье служение, которое абсолютно желает Господь, это служение спасения. 그리고 하나님이 원하시는 절대 헌신 세 가지가 있습니다. И также есть три абсолютных самоотверженности, угодных Богу. 첫 번째는 뭐냐? 바로 복음을 회복하는 것입니다. То есть первое – это восстановление благой вести. 우리가 살아가면서 많이 바쁘잖아요. В жизни мы очень заняты. 강단의 말씀을 다시 한번 확인할 시간도 없잖아요. Даже нет времени еще раз прочитать, проверить слово с кафедры. 그러나 우리가 아무리 바쁘더라도 이 복음의 말씀을 늘 묵상하고 기도해야 됩니다. Но как бы мы ни были заняты, вот над словом благовестия мы всегда должны размышлять и молиться. 그래서 우리의 삶을 늘 그리스도 안에서 하나님의 나라를 누리는 것이죠. И наша жизнь должна быть в наслаждении Христом, Божьим Царством. 그리고 이제 듣기만 하는 것이 아니라 그냥 묵상하고 가만히 있는 것이 아니라 우리가 이걸 전달해야 되는 것이죠. И не только мы должны слушать, наслаждаться, вернее, слушать, размышлять, но мы должны еще и передавать. 저도 이렇게 말씀을 전하고 그 말씀을 전할 준비하는 그 기도 시간이 가장 성령 충만합니다. Вот время, когда я размышляю над словом, когда я готовлюсь к слову, для меня время, когда я больше всего исполняюсь Святым Духом. 그 말씀을 전달할 때 가장 성령 충만. Когда я передаю это слово, я больше всего исполняюсь Святым Духом. 그래서 여러분들도 말씀 전할 수 있는 그러한 그 현장을 하나 이상씩 가져서 계속 이렇게 사역을 하시기 바랍니다. Поэтому я желаю, чтобы у вас тоже было такое место, где вы передаете слово, чтобы вы могли постоянно подготавливаться. 저희 아내도 애들 돌보려고 바쁘거든요. Моя жена смотрит за детьми, поэтому она занята. 그러나 그래도 일주일에 한 번, 두 번씩은 계속해서 이렇게 말씀을 전할 수 있는 그 현장이 있어요. Но у нее есть место действия, где она 1-2 раза в неделю передает с постоянством слово. 피곤하더라도 그런 현장이 있으면은 다시 한번 이 말씀도 준비하고 기도를 하더라고요. То есть, хотя она занята, но она все равно подготавливается к этому месту действия в слове. 우리가 Молится. 우리가 말씀 전할 곳이 없으면은 말씀을 이제 묵상한다 할지라도 이제 뭔가 이 묵상한 것이 나와야 흑암이 꺾이거든요. И даже если у нас нет мест действия, мы должны размышлять над словом, тогда будут сокрушаться темные силы. 그렇기 때문에 계속 한 명 이상, 한 장소 이상에 계속 말씀 전할 수 있는 그 현장을 찾아서 함께 또 포럼도 하고 또 이렇게 식사도 하시면서 계속 그 시간들을 가지시길 바랍니다. Поэтому я желаю, чтобы у вас обязательно было место, где вы передаете Слово Божие, где вы можете форумом поделиться, может быть, перекусить вместе. 여러분 렘넌트 7명을 잘 아시잖아요. Вы же хорошо знаете 7 ремнантов. 렘넌트 7명의 인생 스토리를 우리가 이제 정리를 개인적으로 해보셔야 돼요. И вы должны лично разобрать историю жизни 7 ремнантов. 류광수 목사님이 요셉을 제일 많이 하셨고 우리가 뮤지컬도 했었기 때문에
제일 쉬운 게 이제 요셉이죠. А самое легкое для нас – это жизнь Иосифа, потому что и пастор Гонцу о нем часто говорил, и мюзиклы на эту тему ставили. 그 외에 사무엘, 뭐 다윗 이런 한 사람 한 사람을 좀 이렇게 정해놓고 이 사람의 그 삶을 이제 알아보는 것도 중요하죠. Важно узнать жизнь и других ремнантов, например, 그 как 렘넌트 Самуила. 그 렘넌트 7명을 통해서 그 사람들이 가졌던 당연, 필연, 절대를 찾아보는 시간들을 가지시기 바랍니다. Я желаю, чтобы вы имели время, чтобы через жизнь 7 ремнантов вы выявили естественно необходимое и абсолютное в их жизни. 자, 그러면서 그 렘넌트 7명과 나 자신을 이렇게 한번 비교를 해보세요. И сравните жизнь вот этих 7 ремнантов и свою жизнь. 그 렘넌트 7명의 삶 중에 본인과 비슷한 것들이 발견할 수 있거든요. И вы можете обнаружить похожее в своей жизни и этих 7 ремнантов. 그럼 그것이 공감되고 소통되는 거잖아요. То есть вы увидите общность, взаимопонимание. 그래서 그들의 삶 중에 나랑 비슷한 것을 보면서 내 자신도 그렇게 이렇게 언약 붙잡고 그걸 이제 방향으로 가시면 되겠죠. И также то, что вы выявите в жизни этих ремнантов, вы за это тоже можете ухватиться за свой завет и сделать это направлением своей жизни. 다윗 같은 경우는 많은 어려움이 있었지만은 여호와는 나의 목자시니 이렇게 고백을 하잖아요. У Давида было много трудностей, но он исповедовал: Господь пастор мой. 그런 다윗의 인생을 보면서 다윗 때로는 실수도 하잖아요. И посмотреть на жизнь Давида, где-то он и ошибался. 그러나 그 실수를 통해서 회개하고 다시 언약 붙잡고 일어서잖아요. Но через вот эти ошибки он каялся и опять ухватывался за завет и вставал. 다윗의 그 마음을 잘 알 수 있는 거는 시편에 다윗의 그 시편을 보면 다윗이 쓴 게 거의 50%가 다윗이 쓴 글들이잖아요. И хорошо сердце Давида мы можем узнать через псалмы. Где-то 50% это его псалмы. 다윗을 알려면 시편을 이렇게 다윗이 쓴 시편을 이렇게 읽으면서 묵상하면서 다윗이 이런 마음으로 하나님께 찬양하고 이렇게 살아왔구나 알 수가 있습니다. И чтобы узнать сердце Давида, достаточно прочитать вот эти псалмы, и мы можем увидеть, с каким сердцем он предстоял пред Богом, как он восхвалял его. 그래서 다윗의 고백을 통해 우리도 그 고백을 또 똑같이 하면서 당연, 필연, 절대의 응답을 찾고 누리시기를 바랍니다. И поэтому я желаю, чтобы вы могли иметь такие же исповедания, как и Давид, держаться за это исповедание и получить абсолютно естественные необходимые ответы. 예, 기도하고 마치겠습니다. Давайте помолимся и на этом завершим. 살아계신 하나님 감사드립니다. Живой Бог, мы благодарим Тебя. 당연, 필연, 절대의 응답을 찾고 누리는 전도자로 인도하여 주옵소서. Господь, веди нас, чтобы мы были благовестниками, которые наслаждаются естественными, необходимыми и абсолютными ответами. 하나님이 원하시는 영혼 구원을 위한 전도자로 인도하여 주옵소서. Веди нас, чтобы мы были благовестниками, спасающими души, то, что угодно Богу. 살아계신 예수 그리스도 이름으로 기도드렸습니다. Во имя живого Господа молимся. 아멘. 예, 오늘은 조금 빨리 좀 진행할게요. 10분 쉬셨다가 12시 40분에 시작하도록 하겠습니다. Сегодня немного пораньше завершили. В 40 минут следующая лекция будет. 예.
시작해도 될까요? Начнем. И, 그럼 할까요? 시작. 예, А, 시작하겠습니다. 우리 전도자의 삶, 우리 일심 전심 지속에 대해서 같이 강의하겠습니다. Сейчас мы разберем жизнь благовестника, единое сердце, полное сердце и постоянство. 말씀은 빌립보서 3장을 참고하시기 바랍니다. Писание – это Филиппийцам 3 глава. 우리 몸이 피곤할 때가 있잖아요. Бывает, когда мы с вами устаем. 그런데 마음이 불안하고 괴로울 때가 있어요. Бывает, когда плоть устает, когда наша душа в беспокойстве. 그런데 이제 영혼이 이제 황폐해지면 진짜 힘들어지게 되거든요. И дух наш в таком рассеянном состоянии, нам тогда очень тяжело. 그래서 우리가 이 말씀 붙잡고 늘 24시 하나님의 말씀 속에서 이제 기도해야 됩니다. И нам необходимо в это время ухватиться за Слово Божие и 24 часа наслаждаться в размышлении. 오늘 이제 일심전심 지속을 통해서 우리의 황폐해진 영혼에 그 답을 주는 전도자로 응답 받으시길 바랍니다. Я желаю, чтобы вот через это слово единого сердца, полного сердца и постоянства вы могли обрести ответ, чтобы людям, которые находятся духовно в таком рассеянном состоянии, вы могли дать ответ. 자, 일심이란 무엇일까요? Что же такое единое сердце? 일심은요, 그리스도를 발견하고 그리스도를 본 사람의 삶을 의미합니다. То есть это жизнь людей, которые обнаружили Христа. 그러면 그 일심의 내용과 방법은 바로 요한복음 19장 30절입니다. И метод, содержание и метод единого сердца – это Иоанна 19:30. 예수님이 십자가에서 죽으시면서 뭐라고 하셨죠? 다 이루었다라고 말씀하셨습니다. А что Иисус сказал на кресте? Какие были его последние слова? Он сказал: все совершилось. 그리스도의 그 언약을 통해서 우리의 삶이 완전히 바뀌어졌잖아요. То есть через это событие на кресте наша жизнь совершенно изменилась. 그게 바로 출애굽의 사람들이죠. И это люди исхода. 이 피제사의 언약을 통해서 우리의 삶이 완전히 달라졌죠. То есть через вот эту кровную жертву наша жизнь совершенно изменилась. 이 추 바벨론은 바로 이사야 7장 14절에 임마누엘의 언약. Исход из Вавилона – это Исайя 7:14, завет Эммануил. 임마누엘이 무엇입니까? 하나님이 우리와 함께 계시는 거죠. Что такое Эммануил? Это означает Бог вместе. 우리가 우리의 자녀들하고 24시 붙어 있을 수가 없어요. Мы же не можем со своими детьми быть 24 часа всегда вместе. 저는 우리 아이들이 이제 학교에 갈 때에 이렇게 축복 기도를 해주거든요. Когда мои дети идут в школу, я молюсь за них молитвой благословения. 제가 이제 피곤해서 조금 늦잠 잘 때면 이제 학교를 이제 빨리 가야 되는 자녀가 이렇게 와서 아빠 기도해 주세요 하고 머리를 내밀어요. Но если я уставший и не встал, тогда ребенок, которому надо быстрее в школу пойти, он ко мне сам подходит, под голову свою подставляет, говорит: помолитесь за меня, папа. 그럼 제가 이제 머리에 이제 안수하면서 이 아이들의 주의 천군천사로 보호해달라고 이제 기도를 하고 이제 학교 잘 다녀오라고 이제 이야기합니다. И тогда я вот с рукоположением молюсь за него и благословляю его путь. 지금까지 한 번도 빠진 적이 없어요. 그 기도하는. То есть ни разу я не пропускала эту молитву. 처음에는 아이들이 그냥 막 학교 다녀오겠습니다 막 나가더라고요. Раньше дети просто я пошел, говорили. 그러면 저희 아내가 아빠한테 기도받고 가야지 하면 다시 애들이 나갔다가 다시 들어와요. И тогда мама всегда говорила: вначале пусть папа за вас помолится. И они обратно возвращались. 지금은 알아서 이렇게 기도해 주세요. А теперь они уже знают, и поэтому сами подходят: помолитесь за меня. 우리의 삶이
계속해서 뭡니까? 이런 걸 통해서 이 아이들이 치유가 일어나요. И вот через такое постоянство нашей жизни происходит исцеление в детях. 아, 하나님이 나와 함께 하시는 거구나. Действительно, Бог вместе со мной. 하나님이 어디 학교에도 함께 계시는 거구나. А, Господь и в школе вместе со мной. 내가 걸어가는 이 순간에도 하나님은 나와 함께 하시는 거야. 이걸 체험하는 거예요. И когда я иду, Господь вместе со мной, они это испытывают. 그럼 어떻게 됩니까? 그 응답, 우리가 개인과 교회와 현장이 치유되어져 가는 거예요. И тогда происходит исцеление лично в человеке, в церкви и на местах действия. 그래서 아이들이 이렇게 기도 받는 게 지금 뭡니까? 각인되어져 있는 거잖아요. И то, что они получают это благословение от родителей, это запечатлевается в них. 그러니까 이 일심은 뭐냐? 복음이 각인이 되어질 겁니다. То есть что такое единое сердце? Это запечатление благой вести. 자, 그럼 두 번째 이제 전심은 무엇일까요? А второе, полное сердце. Что это такое? 전심은 생명과 가치를 발견한 것입니다. То есть это обнаружение того, за что можно положить свою жизнь. 그리고 생명과 사람의 삶을 이야기합니다. И жизнь человека, который полагает жизнь. 사도행전 2장에 초대교회는요, 생명 걸고 모였잖아요. Верующие, Деяния 2 главы, не положили жизнь. 이 사람들은요, 세 가지의 이유가 있었어요. И у этих людей были причины. 우리 인생의 12가지 문제를 해결할 거는 오직 그리스도밖에 없다. 3 причины. Они знали, что только Христос может разрешить проблемы нашей жизни. 오직 그리스도 하나님의 나라 성령 충만 이것이 아니고서는 살릴 만한 다른 방법이 없다. То есть 12 проблем. И они знали также завет Деяния 1 главы, 1, 3, 8 стих, что, то есть они знали содержание спасения. 그래서 이 초대교회 통해서 복음이 회복되어지고 어떤 상황 속에 어떤 문제 속에서도 누리고 뭡니까? 이제 전달하게 되어진 거죠. И восстанавливали благую весть, наслаждались и передавали в любых обстоятельствах. 그것의 응답으로 말미암아 현장과 교회와 시대를 변화시키는 하나님의 역사가 일어났습니다. И произошло действие, что через это восстановилась церковь, места действия, эпоха. 우상 문화가 복음의 문화로 바뀌는 하나님의 역사가 일어났습니다. Действие Божие произошло, что культура идолопоклонства поменялась на Божью культуру. 우리가 성탄절 하면 성탄절 행사를 하잖아요. Когда мы проводим праздники в церкви, мы готовимся к ним. 세상의 문화보다는 좀 이렇게 수준이 낮을지라도 우리가 하는 이유가 있죠. То есть, например, рождественские праздники. Хотя, может быть, мы не так готовимся, как в этом миру готовятся люди к этому празднику. 그 행사를 준비하면서 우리 자녀들에게, 우리 후대들과 렘넌트들에게 뭔가 언약 전달의 시간을 갖는 거죠. Но самое важное, что время вот этой подготовки, вот это время мы передаем завет детям. 아이들은 세상 문화에 너무 좋아하니까 교회에 오는 거 굉장히 귀찮을 수도 있거든요. 시키는 거. То есть, может быть, детям очень нравится культура этого мира, а в церковь не очень хочется приходить. 1년에 한 번뿐인 이런 행사를 하지만은 그걸 통해서 다시 한번 복음의 문화를 회복시켜 나가는 중요한 언약 전달의 시간이죠. И вот это время раз в году, это время очень важное, это восстановление завета. 세 번째는 지속입니다. И третье – это постоянство. 지속은 무엇이냐? Что такое постоянство? 자, 지속은 흑암의 세력을 꺾고 미래 살린 남은 자의 축복입니다.
То есть постоянство – это когда мы сокрушаем темные силы, наслаждаемся благословением человека, оживотворяющим будущего, и готовимся к этому. 그래서 이 지속의 응답으로 정말 사단과 재앙과 이 전쟁 문화를 막는 이러한 전도가 계속해서 지속이 되고 있죠. То есть получается с постоянством изменения мест действия, изменения церкви, эпохи. 우리가 오늘 빌립보서 3장을 통해서 정말 중요한 일심전심 지속의 응답을 누려야 될 줄 믿습니다. И поэтому я верю, что перед словом мы должны с вами наслаждаться единым сердцем, полным сердцем и постоянством. 바울을 잘 아시죠? Вы все хорошо знаете Павла. 바울은 그 전에 이름이 사울이었잖아요. У Павла вначале было имя Савл. 사울의 배경을 너무 잘 아시잖아요. Вы хорошо знаете фон Савла. 가말리엘 문화생의 수제자였습니다. И 가말리엘. он был учеником Гамалиила. 그러니까 최고의 선생 밑에 최고의 제자였어요. То есть он был наивысшим учеником под наивысшим учителем. 히브리인 중에 히브리인이고 바리새인 중에 최고라고 했거든요. Еврей из евреев, фарисей из фарисеев. 율법으로는 흠이 없다고 했어요. И по закону был непорочен. 전에 이제 목사님들이 얘기하기로는 바울은 그렇게 인물은 잘생긴 편은 아니더라고요. 그러니까 그렇게 잘생긴 사람이 아니에요, 바울은. Ну, может быть, он не был такой красивый. 그러니까 얼굴 빼고 모든 게 완벽했던 그런 사람이에요. То есть он был человеком, который, можно сказать, совершен был во всем, кроме внешности. 바울은 또 베냐민 지파라고 했어요. Он был из колена Вениамина. 베냐민 지파를 아십니까? Знаете, что такое колено Вениамина? 그 베냐민 지파 이렇게 쭉 올라가면요, 사울 왕이 있어요. Это, если выше посмотреть, это колено, там в этом колене царь Саул. 그러니까 어마어마한 배경을 가진 거죠. То есть он имел такой выдающийся фон. 근데 바울은 또 거기다가 로마 시민권까지 가지고 있었어요. И кроме этого, он также имел и римское гражданство. 그런 바울이 예수 믿는 사람들을 잡으려고 이렇게 막 돌아다녔단 말이에요. И вот этот Павел, он ездил, чтобы ловить верующих в Иисуса Христа. 대제사장들에게 그런 권한을 받았단 말이에요. Он получил разрешение на это от первосвященников. 어느 날 이제 그러한 예수 믿는 사람들을 어디 있다라고 듣고 이제 찾아가다가 다메섹 도성에서 예수님을 만났잖아요. И однажды он направился также с такой целью, чтобы преследовать верующих в Иисуса Христа, и по дороге в Дамаск он встретился с Иисусом. 그때에 이제 바울은 그때 정말 예수님이 살아계시고 정말 예수님이 우리가 찾던 그 메시아 그리스도라는 사실을 깨닫게 되는 거죠. И тогда он осознал вот этот факт, что Иисус, он живой, что он Мессия, что он Христос. 그래서 빌립보서 3장 8절에 예수를 아는 지식이 가장 고상하다고 했잖아요. И поэтому Филиппийцам 3:8 он исповедовал, что познание Христа – это наивысшее познание. 그러니까 예수 그리스도를 아는 지식이 인생에서 최고의 지식이라는 것을 알게 되었습니다. То есть он познал, что знать Христа – это наивысшее знание этого мира. 그리고 예수 그리스도를 아는 지식이 만약 내 인생의 최고의 응답인 사실을 빌립보서 3장 9절 통해 알게 되었죠. И Филиппийцам 3:9 он познал, что это наивысший ответ познания Христа. 빌립보서 3장 12절의 말씀을 통해서 그리스도는 내 인생의 최고의 뭡니까? 계획임을 알게 되었죠. Филиппийцам 3:12 он познал, что Христос – это наивысший план. 요즘 전 세계에 가장 이슈가 되는 게 무엇입니까? Последнее время 지금 월드컵 열리고 있잖아요. о чем думают люди в последнее время, к чему готовятся? Это к мировым спортивным играм.
지금 월드컵이 전 세계적인 지금 이렇게 축제로 열리고 있잖아요. То есть сейчас готовятся к фестивалю. 여자들은 별로 관심이 없죠. Ну, конечно, у женщин особенно в этом интереса нет. 남자들만 많이 좋아하는 건데. В основном мужчинам больше это нравится. 그런데 이번 월드컵에 기적들이 몇 개 일어났어요. Но в этот раз, когда вот проходили спортивные игры, несколько таких очень удивительных вещей произошло. 그 아르헨티나가 축구 그래도 세계 최강이거든요. Вообще Аргентина, они в футболе выдающиеся. 근데 그 아르헨티나하고 사우디아라비아하고 이렇게 대결을 했어요. И вот сравнивали Аргентину и Саудовскую Аравию. 많은 사람들이 아르헨티나가 이길 걸로 거의 뭐 99.9% 확신을 했거든요. Где-то 99,9 были уверены, что Аргентина выиграет. 그런데 아르헨티나가 2대1로 져버렸어요. Но она проиграла. 완전 있을 수 없는 일이. То есть таким счетом не очень хорошим. То есть невозможно это даже подумать было о таком. 아르헨티나는 월드컵에 우승하러 온 거예요, 지금. То есть проиграла на таком положении она сейчас. 근데 첫 번째 게임부터 져서 좀 되게 힘들게 되어졌거든요. То есть всегда она была выдающейся. С первой игры начала проигрывать, и очень тяжело. 우리 사람이 아무리 어떤 위대한 계획을 세울지라도 하나님이 함께하지 않으시면요, 그 계획은 망할 수밖에 없습니다. То есть какие бы выдающиеся планы человек бы не строил, если Бог не будет вместе, невозможно. 우리가 어떤 계획을 세울지라도 하나님의 붙잡힌 바 되어진 그런 계획이 되어져요. То есть какие бы планы мы ни строили, это должен быть план, который ведет Господь, который держит Господь. 저도 이렇게 저도 계획을 많이 세우지만요, 그 계획도 된 적이 거의 없어요. Я тоже много планов строил, но в основном ничего не получилось из этого. 제가 이렇게 계획을 짜놓은데 거의 80%가 안 된 게 많아요. Где-то 80% не получилось. 그런데 오히려 하나님이 더 좋은 것으로 이렇게 인도해 주시더라고요. Но Бог вел к лучшему. 그래서 내가 생각하지 말고 정말로 이렇게 언약 붙잡고 기도해야 되는 것을 깨닫게 И 되었어요. поэтому я понял, что не я должен планы строить, а я должен молиться, держаться завет. 자, 빌립보서 3장 14절에 그리스도는 최고의 뭡니까? 상급이라고 있습니다. Филиппийцам 3:14 написано, что Христос наивысшая награда. 여러분 이제 상 받는 거 좋잖아요, 그렇죠? Вам же нравится награды получать? 우리 한국은 그래도 이게 상을 많이 받아놓은 게 이렇게 있으면은 대학교 갈 때에 플러스 점수가 되죠. Например, в Корее, если ученик получает много наград, это засчитывается, когда он при поступлении. 뭐 특히 뭐 이렇게 체육하는 아이들은 어느 대회에서 나가서 이렇게 우승을 하고 돌아오게 되어지면 더 좋은 대학으로 가는 거잖아요. Например, даже те, кто участвовали в каких-то спортивных соревнованиях, заняли хорошие места, это также приветствуется при поступлении. 그러나 세상에서 주는 그런 상도 좋지만은 우리 전도자가 받는 상은 더 큰 줍이 있습니다. Но в этом миру приветствуются вот такие награды. Награда от Господа, она еще величественней. 그래서 성경에 그 전도 많이 한 사람은 천국에 가면 그 금연료가 받는다고 하잖아요. И поэтому в Библии написано, что человек, когда много благовествует, он получит великую награду на небесах. 여러분들 천국에 가서 금연료가 많이 받으시길 바랍니다. Я желаю, чтобы, пойдя в Царство Божие, вы получили вот такой венец славы. 근데 옛날에 이제 그 옛날 목사님들은 이런 말씀들을 하신 적이 있어요. И пастор как-то говорил об этом. 그 전도 많이 한 사람들은 금연료관을 쓰고 что человек, который много проповедует, Бог даст ему такой особый венец.
그 전도 많이 안 하고 그냥 천국 온 사람들은 강아지 털 모자 쓴다고 그렇게 우스갯소리로 얘기했거든요. То есть, ну, в шутку сказал, который много проповедовал, даст золотой венец, а который не очень много, ну, такой невзрачный венец. 그러니까 이 땅에 있으면서 우리가 이 땅에 살면서 이 전도자의 삶을 누린다는 것이 정말 이게 중요하고 소중하다는 것을 이제 강조하신 거죠. То есть акцент был на том, что очень важно жить жизнью благовестника на этой земле. Это драгоценно. 빌립보서 3장 20절에 보면은 천국 시민권 이야기가 나옵니다. Филиппийцам 3:20 здесь говорится о гражданстве Царства Божьего. 그리스도는 내 인생의 뭐예요? 최고의 배경이 되어진다. Христос в моей жизни – это наивысший фон. 만약에 우리 아버지가 대통령이면 어마어마한 내가 이제 권세와 이제 권력을 가지고 있는 거죠. Наивысшее покровительство. Представьте себе, если бы нашим отцом, например, был президент. Это большая сила, власть. 이번에 한국에 세계에서 최고 갑부 빈살라라는 사람이 우리 한국에 왔어요. 중동에서 최고 부자거든요. И Корею посетил очень богатый человек. 이 사람이 지금 네옴시티라는 것을 이제 구상하려고 우리나라에 와서 이제 많은 회사들 만나서 이것을 이제 할 사람들을 찾으려고 이제 한국에 온 거예요. То есть он занимается определенным видом деятельности, и чтобы найти сотрудников, он приехал к Южную Корею. 우리나라에서 유명한 롯데 호텔을요 통째로 빌려버렸어요. И сразу самый выдающийся отель был занят. 상상을 할 수 없는 어마어마한 돈을 가지고 있다는 거잖아요. То есть они, это говорит о том, что очень много денег он имеет. 이 사람이 한국에 왔다가 이제 일본 이제 다음 이제 사업차로 이제 일본으로 갈 계획을 가지고 있었어요. То есть он имеет план после Кореи посетить Японию. 근데 이 사람이요 일본에 가는 걸 취소시키고 한국 방문하고 다시 자기 나라로 가버렸어요. Но потом, после визита в Корею, он отказался от поездки в Японию и вернулся в свою страну. 이유는 하나밖에 없어요. По одной причине. 이 사람이요 우리 한국의 BTS 아시죠? BTS знаете? BTS. BTS 광팬이에요. То есть это человек, который с группой BTS сотрудничает. То есть он является их поддержкой. BTS를 너무 좋아해갖고 이번에 월드컵 때도 개막 전에 BTS를 이렇게 개막식 하는 노래하는 사람으로 올렸잖아요. И ему очень нравится вот эта группа BTS. И когда проходили вот эти спортивные игры, BTS на открытии участвовали. BTS가 이렇게 강력한 파워를 냈습니다. То есть вот такой большой силой для BTS он стал. 그 한국에서 BTS CD 있잖아요. 그 딱 한정판, 딱 한 번만 나오는 그 CD를요. 이제 다시는 안 나오는 거 있죠. 그걸 선물로 한 거예요. И он дал only CD. И CD вот этих BTS он подарил кому-то. 그러니까 자기가 제일 좋아하는 가수의 CD 받으니까요. 일본에 갈 이유가 없어서 그냥 바로 그냥 일정 마치고 자기 나라로 가버렸어요. И не было больше необходимости ему дальше куда-то ехать. Он просто отправился в свою страну. 여러분, 우리에게 이러한 배경이 우리가 천국 배경을 가졌다는 것은 이것보다 더 큰 것을 의미하는 것입니다. То, что мы имеем с вами поддержку Божьего Царства, фон Божьего Царства, больше ничего не нужно. Это великое. 우리가 그리스도의 자녀로 살아간다는 것은 이러한 것과도 비교할 수 없는. И то, что мы с вами живем в положении чада Божьего, это невозможно ни с чем сравнить. 우리가 그리스도가 내 인생의 최고의 지식이고 응답이고 계획이고 상급이고 배경인 것을 누리시기를 바랍니다. Желаю, чтобы вы наслаждались, что Христос является наивысшим для вас знаниями, наивысшим ответом, вашей наградой и поддержкой, покровительством. 그래서 이걸 통해서 일신전식 지속하시기를
바랍니다. И я желаю, чтобы в этом вы были единым сердцем, полным сердцем и с постоянством. 네, 기도하고 마치겠습니다. Помолимся и завершим. 살아계신 하나님 감사드립니다. Живой Бог, мы благодарим Тебя. 우리 전도자들이 일심전심 지속할 수 있도록 힘을 주시옵소서. Господь, дай силы благовестниками, чтобы мы были единым сердцем, полным сердцем и в постоянстве. 성삼위 보좌의 축복으로 함께하여 주옵소서. Господь, Ты будь вместе благословением триединого Бога. 우리 전도자들의 삶 속에 시공간 초래 역사로 함께하여 주옵소서. Прибудь вместе преодолением времени и пространства с благовестниками. 예수 그리스도 이름으로 기도합니다. Во имя Иисуса Христа молимся. 아멘. Аминь.